Ребят, наушники вот за 10, за 11, за 12 долларов, они просто в разных местах по-разному стоят, но которые за свои, грубо говоря, 11 долларов имеют один из самых сбалансированных звуков. Они вообще не идеальны. Но за 11 долларов мы имеем просто нечто невероятное в плане того, что выжили за 11 долларов. Мы будем исходить из этого. То есть, что выжила компания KZ, а это именно компания KZ. KZ Sora называются наушники. Вот такие вот. Ну, короче, мы сейчас на распаковке это все видим. И что же они вытянули с таким вот классным дизайном прозрачные. Что они вытянули из звука за 11 баксов. Поэтому на канале Технозон KZ Sora за 11 баксов. Поехали. Технозон. Ну что, подписались, нажали колокольчик, ссылки в описании под видео и промокодик даже вам закинул. Я их сразу одеваю. Мы сейчас с вами посмотрим, сколько они стоят, потом пойдем распакуем, посмотрим эргономику и, конечно же, будем с вами оценивать. Ну, сели более-менее, ну давайте так, на эргономике встретимся. Вот я включил ссылочку. Конечно же, я изучал эти наушники не то, что пишут нам наши любимые маркетологи, потому что они любят понаписывать. Очень хорошие, 187 ревью, 4,6, больше 1000 продано, 4,6 баллов у нас оценка. Это прям вот прям прелесть. Теперь дальше. Смотрим. Профессиональный Hi-Fi, High Quality Wireless Music Airphone. Короче, они тут, конечно, делают упор на то, что тут есть Low Latency, Bluetooth 5.4. Low Latency — это низкая задержка, имеется в виду. Сам по себе дизайн действительно топовый. Дизайн прям топовый. И они тут делают упор на N52 неодимовую магнитную систему. То есть они там какой-то свой драйвер продвигают. Но давайте я вам сейчас всю правду матку. Потому что они пишут Hi-Fi аудио, но это не является Hi-Fi, потому что у него нет сертификации Hi-Fi аудио. А я вам расскажу, здесь драйвера 10-миллиметровый динамический излучатель с композитной диафрагмой. Кстати, один драйвер на канал, то, что я уже разбирал. Диапазон частот от 20 Гц до 20 кГц. Кстати, это стандартный слышимый диапазон, ни под какой Hi-Fi он не подпадает. Они, в принципе, и АЧХ здесь приводят именно такое. Кстати, тут по графикам видно, да, что у нас тут... чуть-чуть придушенный бас. Ну, короче, мы сейчас будем это все разбирать. Bluetooth 5.4 это хорошо. Радиус действия до 15 метров. Поддерживаемые кодеки SBC и AAC. Кодеки, кстати, aptX и LDAC не поддерживаются. Ну, они, видите, DSP модуль, Hi-Fi. Любители, маркетологи. Они слишком маркетологи. И прям сравнивают с Bluetooth 5.3. Поверьте, в такого рода наушниках вы можете не почувствовать вообще... разницу между 5.3 и 5.4. А теперь дальше. Режим низкой задержки. Действительно, подтверждаю, 55 миллисекунд. Кстати, включается он тройным тапом по наушникам. Это немаловажный аспект. То есть можно играть и кино смотреть. У них есть 300 мАч вместе с... Ну, это кейс. И плюс 40 мАч у нас батарейка. Но, давайте так. Автономность реальная 6-7 часов от одного заряда. Это вот в зависимости от громкости и режима работы. То есть по моему тесту я их слушал неделю. Вы даже видите, я распаковал, я эргономику делал совсем другой. То есть я уже даже побрился, пришло времени много. Теперь дальше. Аккумуляторы 40 мА. Время зарядки 1,5 часа, то есть тут нужно понимать это все дело. Тут у нас есть, конечно же, Type-C разъемчик. Ну и, в принципе, больше ничего такого я интересного по ним не нашел. Все остальное будет касаться, я здесь сделал заметки по звуку, да, по жанрам, которые я слушал. Тестировал я их ровно неделю, слушал. Заказывал на AliExpress. Ссылка в описании под видео. Но они, видите, они тут пишут 5 часов Single Battery Life, 6-7 часов. Это прям вот четко, это я говорю вам однозначно, это по моим тестам. Но это 70% громкости. По шумодаву. За 11 долларов шумодав это нереально. Нереально. Не будет никакого шумодава, поэтому давайте пошли распакуем, оценим эргономику, а потом будем сразу слушать. Так, ребят, при их цене мне даже страшно их раскрывать. Я серьезно говорю. Ну реально, на 8 долларов или 9 долларов вообще жесть. Ты видела наушники за 9 долларов? Да, вот они. KZ Sora. Блин, вот упаковали, знаешь, как китайцы любят. Что-то дешевое должно быть обязательно запечатано так, чтобы сомнений не было, что оно дешевое. Вот серьезно. Эх, твою налево, ладно. Ой-ой-ой-ой-ой, ты видела, какого
неплохо. Пока неплохо, за 9 долларов, пока Я вообще за это. неплохо. А ну подожди, что здесь? Сейчас, прикинь, короче, какие-то амбушюры, долларов за 50. Да-да. Они еще и каждую амбушюру засунули в отдельный пакетик. У меня такое ощущение, эти серьезно говорю. Блин, как их достать? Так, смотрим. Блин, это прям ну совсем дешево сделано, слушай. Оу, черная амбушюра. Желеобразная, как я их называю. Вот это вот у бюджетных наушников, блин, из нее мусора повыпадало. У бюджетных наушников это прям вот желеобразная амбушюра. Я не думаю, что она будет нормально держать на самом деле. Хотя, я вам скажу. Смотри, какая юбка вообще. Ты ее держишь, а она ну совсем. А я не настолько сильно могу дуть, чтобы желеобразную амбушюру гонять. Ну нет, это совсем дешево. Давай, открываем. О, вот дизайн я тебе скажу. Не на 9. Вот дизайн я тебе долларов. скажу, не на их цену. Ты посмотри на этот дизайн. Воу. А есть, сейчас контактные площадки отключим. Вернее, освободим. Блин. И опять, дизайн классный, но опять дешевое решение с этой синей ленточкой. Так, смотрите. Слушай, ну дизайн классный, а все равно этот дешевый пластик с этими, смотри, попробуй, он прям цепляется. То есть вот эти все швы, оно не отполированное, ничего, ты видишь? Дизайн классный, я не вижу, чтобы здесь был ANC, скорее всего здесь есть ENC только, хотя, смотри, микрофон, я не знаю, это микрофон или нет, или это просто... Черт знает что. Где здесь? Да, слушай, тут полно всего. Посмотрим. Прям аж заинтриговали. Смотрите, какой дизайн классный. Вообще. Прикол. Смотрите. Прям интересно. Я не думаю, что здесь есть контактная площадка, но вот очень все добротно сделано, да, так интересно. Пошли эргономику пробовать. Да. Прям интересно. Переходим. А комплект? А все? Все, больше ничего. Кабеля нету. С нами кабель. Нету. KZ16. Слушайте, мне просто интересно, вот насколько эти супер дешевые наушники вообще могут. Дизайн, конечно, топ. Насколько они будут сидеть. Дизайн, да? Дизайн вообще прям сумасшедший. А ну-ка. О, они холодные. Ладно. Слушай, они неплохо сели. Амбушюра говно полная. Что значит поворов? Я не надо, я не зажимал. Слушай, амбушюра гадость полная, вакуумирования полного нет. А ну поговори. Я хочу тебе сказать. Я тебя вообще полностью слышу. Амбушюру под замену выпадает. Хотя не так хорошо она выпадает, скажем так. То есть каким-то... Слушай, а прям держится. Подожди. Прям держится. Но амбушюра будет давить. Блин. А ну смотрим, как смотрится. Хорошо смотрится? Да. Красиво, да? Ну, двояко. За эту цену это прям неплохая посадка, неплохая эргономика. И я думаю, даже при длительном прослушивании у вас не возникнет каких-то вопросов. А вот по вакуумированию, скажем так, ну прям вот шумодав не помешал бы, потому что ну, я слышу все. Да, там, я слышу все звуки, я слышу там шуршание нашего отопителя и все остальное. Ну, есть как есть. Ладно, пошли слушать дальше. Идем сразу в Bluetooth. Смотрим Sora AAC кодек. Никакого, ну это HD кодек, кстати, это тоже, я вам скажу, неплохой кодек. Никакого aptX, никакого там LDAC и тому подобное здесь быть не может. Видели, сколько я наушников тестировал? Сразу же мы говорим о том, что здесь приложения нет. Но есть цена, есть музыка. Мы еще сейчас обязательно запишем, как они звучат. Мой микрофон будет звучать. Давайте по жанрам, сразу по жанрам. Давайте слушайте, стоп. В музыку мы сейчас погрузимся, да, надолго. И теперь мы даем Леночке конкретно зум. Это у нас зум хороший диктофон, который она идет писать наши разговоры. То есть, насколько меня хорошо слышно, я послушаю, как ее хорошо слышно. Но шумодав, я вам скажу, вакуумирования недостаточно для того, чтобы покрыть весь шум. В принципе, я слышу ее вот хорошо. Знаете что? Сейчас, подожди, Леночка, включи, пожалуйста, отопитель, чтобы был шум, чтобы мы услышали, как это будет работать. Давай. Да, не потому, что мне холодно, а потому, что вот сейчас вот есть шум.
А ну, Леха, убери шумодав с микрофона, и чтобы люди услышали, насколько здесь шумно, чтобы мы могли понимать, с чем мы сравниваем. Все, давай, набираем и ждем. Так, звоночек. Да, слушаю тебя. Говори что-нибудь. Так, ну, как ты меня слышишь? Хорошо, достаточно неплохо, если что. Неплохо. А ты слышишь это пить? Нет, только твой голос. Ну, ты же это все пишешь, да? Да, я записываю это все. Хорошо, я тебя слышу такое себе, я тебе скажу глуховато, не скажу, что прям супер, но не скажу, что плохо. Среднее, вот средние наушники, серьезно говорю, ну, не хватает басить чуть-чуть, а ну поближе к микрофону поговори. Глуховато, да, но все четко. Ну, в плане, я полностью слышу каждое твое слово Да, без... чуть-чуть, ну да, вот качество связи вот такое, знаете, 3,5 из 5. 3,5 из 5. Ладно, возвращайся. Так, ну, вы все слышали, ребят. Есть как есть, и обязательно должен показать вам правду. И начнем мы слушать, конечно же, с электроники, как всегда. Давайте, поехали. Я слушал неделю это. Нет, эти мне не нравятся. Давай. Могу сразу сказать, сразу говорю, что низкие частоты вообще они недостаточно мощные для электронных жанров с акцентом на бас. Это электроника, это хип-хоп, здесь ударные бочки, хотя звучат и четко, но вот без глубинного вот этого вот рейва, знаете, вот такого. Ну, блин, давайте сейчас послушаем чуть другую мелодию. Вот средние здесь звучат шикарно, это говорю о вокале. Вокал всегда классно звучит. Вот здесь хлопки, кстати, они высоко чуть акцентированы. Вот эти вот высокие, они акцентированы. И, в принципе, вот эти синтетические эффекты, которые щелчки, хлопки на этих треках, вот именно на электрониках, иногда даже чересчур. То есть в других жанрах мы с вами еще послушаем, но вот иногда чересчур, потому что баса не хватает, этого панча такого. Ну, хотя вот классно, знаете, что скажу, сцена средняя, вот стереопанорама нормальная, однако пространство клуба вы здесь вот не услышите, звук, будет вам просто его не хватать. Звук в голове, без внешнего объема, абсолютно. Это что касается электроники. Я много чего переслушал. Где-то тут с монетой есть еще, ну сейчас. Вот баса не хватает. Вот. Нет вот этого, да. Давайте так. Электроника. Любая. Техно, EDM, просто вот электроника 3 из 5. Не больше. 3 из 5. И для любителей качественной электроники не подойдет. Там могу сказать сразу. А вот то, что подойдет, давайте мы послушаем, например, с вами джаз. Здесь я был реально удивлен. Так, сейчас посмотрим с вами. Знаете, могу вам сказать, что тут в джазе, из того, что я слышал, здесь верхние частоты, они ясные. Вот сразу ты слушаешь вначале, все настолько детализовано, прикольно. Светлая такая подача, классно. Комфортно, это правильно будет звучит. Давай. А ну. О-хо-хо-хо! Контрабасик немножечко сдержан, знаете, такой, бас в джазе упругий, он не перекрывает остальное. Вот почему басовые наушники для джаза не очень, а здесь вот самое оно. Середина богатая, мама родная. Вокал звучит так тепло, детально, классно. А ну да. Сейчас вот еще вот это. Здесь есть все. Здесь есть все. Щетки, хай-хеты. Саксофончик. Lines are busting out the door. Christmas songs in every store. Can't stand to hear one more. Please won't you make it stop.
snows piled 5 feet high. Dog ate the pecan pie. Hurry up, store-bought is fine. Christmas time. Вот контрабас немножко сдержанный, вот ты его слышишь, он бьет тебя, понимаете, там бум, бум, а бывает там басовые наушники, где там тебя прям в башку они забиваются. И я обычно таким наушникам ставил там 3 из 5. Что самое интересное, что здесь даже сцена чуть другая, не такая, как для электроники. То есть здесь сцена, получаете, знаете, такая, она интимная. Интимная сцена, и джазовый ансамбль, он воспринимается, хотя и немножко слитно, однако каждый инструмент четко локализуется, вообще без проблем. Ты вот прям наслаждаешься, Это очень хорошо для джаза. Натуральные тембры, мягкая подача. Прям для джаза 5 из 5. С удовольствием джаз будете здесь слушать. Щеточки. Щетки вот идет по снейру. Чик. Я удивлен. Я реально удивлен. Давайте послушаем с вами классику. Подождите. Хотя и слушал, я хочу еще раз убедиться. Сейчас я найду. Знаете, средние частоты — это сильная сторона этих наушников вообще. Вот эти оркестровые инструменты, они просто классно, они естественно различимы. То есть фортепиано вообще отлично. Ярко звучит все, прям, не пронзительно. Знаете, вот эти вот скрипочки вообще отлично отыгрывают. Классно. Все хорошо различимо в общей массе вообще. И баса, что самое интересное, достаточно для классики. Контрабасы или тавры вообще не доминируют. И вот нижние регистры, они чистые, без гудения вот этого. Знаете, как бывает там. Сейчас я хочу найти... Я там слушал одну очень классную композицию. Да прямо вообще... Вау. Мое общее впечатление. Дело в том, что в данных наушниках отсутствие шумодава, оно сыграло интересную вещь. Здесь сцена относительно широкая для внутриканалов. Нет вот этого вакуумирования, она не погружается внутрь головы так четко. И по сути она позволяет расслышать размещение групп инструментов, еще и разделение слоев оркестровых вот этих вот. Вообще просто шикарно. Ребята, 5 из 5 для классики. 5 из 5. Отличная передача классических записей, просто шикарная. Нейтральная подача без окраса, она подходит именно для академической музыки. Я не часто... За $11 джаз и классика. Я честно в шоке. Подождите, хип-хоп, давайте хип-хоп послушаем. С хип-хопом тут могут быть проблемы из-за баса, я думаю, сейчас. Pussy so good, throw it up, now watch it disappear. That ass so fat, like it's hanging from a chandelier. She got that full court money, like she playing for the Cavaliers. Her rent paid, Chanel shades, her hair like, baby, you all know, you know what's up. Run it back slow, baby, with no hands. Где этот бас? Где он, блин, сейчас? Я его вообще не слышу. То есть здесь вообще может быть не доставать низов абсолютно, и вам придется либо выкручивать это все дело эквалайзером, либо какой-то бас-буст делать, не знаю, но эти наушники не вытягивают.
Голоса рэп-исполнителей звучат вообще разборчиво, близко, все хорошо. Средние частоты переданы чисто, а вот с басом вообще... Ну... All I ever wanted was $10 million cash quick. Throw it on the floor cause I'm a bad cabbage. I like a that be cashing. He goes... Верхние, хотя не напрягают, знаете, они там достаточно мягко, но иногда чересчур такие Без баса это, смотрите, сцена достаточно узкая для жанра, фокус на вокале, вокал сильно забивает все, фоновые эффекты не слишком объемные, и это тройка с натяжкой из 5. Тройка с натяжкой из 5. Без дополнительных настроек баса, звучания может просто показаться не то что плоским, оно вообще никаким для хип-хопа. То есть рекомендуем настройки эквалайзера, либо вообще не слушать. Так, ну что, пришло время для попсы. Бас вообще в попсе играет хотя роль, но не такую критичную, как в электронике. Давайте. Так, давайте еще послушаем. Вот знаете, баса присутствует ровно настолько, вот, чтобы удерживать бит, но не больше. Так. А вот вокал, кстати, звучит впереди ярко, вообще отлично. Прям хорошо. Голоса отчетливые вообще. Передают вокал, поп, вот наушники эти поп-вокал передают вообще отлично. Без мутности. Хотите прикол? Вот эти вот высокие, задранные чуть-чуть, они вот добавляют песням такой вот звонкости, знаете, там звучат свежо вот эти вот современные поп-аранжировки, как я их называю, и детали вот эти синтезаторные, вот эти, знаете, там верхушки, хлопки, вот эти вот слышно отчетливо, вообще классно. По сцене она не особо широкая, скорее внутри головы, но тут для поп-музыки это вообще обычное дело, то есть это не критично, и в принципе все элементы микса сбалансированы, все нормально слушать. 4 из 5. Вот серьезно вам говорю, было чуть-чуть баска побольше, было бы вообще отлично. Для большинства поп-жанра вообще люди даже не поймут, что здесь что не так. Не будет просто мощного ощущения вот этого мощного танцпола, по факту. А вообще общий звук чистый, приятный, мне очень-очень нравится. Давайте еще акустику, наверное. Вот что нам еще здесь слушать? Что-то я сильно далеко вышел. Акустику будем уже делать выводы. Где там мои любимые? Жанр акустики. Акустика это у нас что обычно? Чистый голос, чистые инструменты, вокальчик и поехали. Ох, хорошо звучит, а? Вот эти вот высокие частоты, они прозрачные, эти мелкие призвуки, скрип пальцев по струнам, щелчки, они все различимы. Прикиньте, вообще классно. Вот сейчас... Прикол вообще. Вот нет вот этого песка, блин, такого, знаете, да. А ну, вокальчик какой-нибудь. Акустическая вот эта гитара, струнные, они вообще... передаются детально, с приятной теплотой, прикольно. Мельчайшие нюансы струны, дерева, вообще вот этого всего не слышны. Я просто на гитаре тоже играю, вообще классная тема, мне прям очень нравится. Ребят, 5 из 5, 5 из 5 акустика. Знаете, что я буду, наверное, останавливать и... Уже давайте делаем выводы сразу. Ребят, делаем выводы. И выводы таковы, что за $11 это прям вот вообще топ. Не того, что они топовые в плане, там, вот они звучат лучше всех. Нет. Давайте вот я вам сейчас разберу. ENC. Здесь присутствует ENC, который позволяет нам отсечь шум при разговоре для вашего собеседника. Она здесь четко есть, это факт. Автономность. 6 часов от одного заряда. Неплохо. Это то, что выходило у меня, хотя они заявляются про 5. Комфорт, эргономика. 4,2 грамма. Удобные наушники. Продуманная форма. Хотя, я вам скажу, подобрать нужно нормальные амбушюры. У меня, не сработала сенсорная, это сработало.
нужно подобрать хорошую амбушюру. У меня чуть-чуть выталкивает. Есть как есть, говорю правду. Если подобрать более нормальную амбушюру, то не будет никаких проблем. Очень удобно. Дизайн просто топ. Вот дизайн прям вот топ. Теперь стабильное соединение. Bluetooth 5.4. Сколько я не работал, ни разу не было у меня обрывов. Даже на дальних дистанциях 8-9 метров все отлично отрабатывало, но при условии прямой видимости. Конечно же, режим низкой задержки, супер, да, там. А вот теперь давайте по недостаткам. Ограниченный бас. Ну, басовый потенциал имеется в виду. Хотя низкие частоты, вот они и точные, да, там, ну, по уровню довольно нейтральные. Любителям вот этого вот мощного база это вообще не... Вот здесь вот сейчас я как раз включаю. Вот здесь басовый вход и... Вот есть заход вот этой вот басовой гитары, да, там и все классно. Но давайте еще так, интересно. На iOS будет лучше звук в плане того, что у них реализация AAC лучше самого кодека. На Android смартфонах, если нет AAC, то, конечно, вы не получите там достойного уровня звучания. Нужно как минимум иметь среднебюджетный смартфон с AAC кодеком, потому что на SBC вообще будет печалька. Нет активного шумодава, да, это минус. Ну, за 11 баксов, извините меня, кто его, блин, ожидает? Микрофоны среднего качества, вы это слышали, тоже так для разговора. Очень интересно то, что нет мультипоинта. При наличии Bluetooth 5.4 должен быть мультипоинт для подключения двух устройств, но давайте так, опять же, за 11 долларов они не вкладывались в разработку приложения, без приложения мультипоинт реализовать достаточно тяжело. Ну и, конечно, на самих наушниках нельзя регулировать громкость и тому подобное. В целом, я вам скажу, среднесбалансированные, классные наушники, и за 11 долларов хрен вы найдете лучше. Вот серьезно говорю, если у вас совсем ограниченный бюджет, то KZ-Sora, они прям за 11 долларов это топ. Если чуть-чуть дороже, QCY Melody Buds Pro. Сразу говорю, вот 23-25 долларов, там уже и high-res кодеки и тому подобное, которых здесь нет. Так что, ребят, мое мнение вы услышали, за 11 долларов это бескомпромиссный вариант, чуть-чуть дороже уже QCY Melody и в принципе именно Buds Pro в описании под видео ссылочка и промокодик. А с вами был Бабл на канале Технозон. Пока.